Сейчас мы находимся у громады, Харьковской области, находится в области, громаді Харківської області, біля амбулаторії, яка знаходиться в цій громаді. Вона була майже повністю зруйнована внаслідок ракетного удару. Повністю не было крыши, все было разгромлено, разбито, растащено. Тяжелое зрелище. И, конечно, из-за того, что не было крыши, здесь вы сами, наверное, понимаете, что здесь под дождем все обсыпалось и дошло до такого уровня, что Сейчас мы это восстанавливаем не так, как хотелось, как быстро. Жителей поселка элитного принимают уже практически три года. Это в доме культуры. Но была проблема именно с теплом, со светом и особенно зимой. Сотрудники в амбулатории элитная, они сидели. Это 11 градусов тепла было, особенно в зимнее время. Это просто нереально. В это время появляется на нашем горизонте гуманитарная организация. Разом з місцевою владою ми в процесі відновлення цієї амбулаторії. Зараз ми допомагаємо будівельними матеріалами, материалы для водоведения и водопостачания. На данный момент проведена канализация и водопровод. Переделаны полностью стены, залиты полы. Происходит здесь капитальный ремонт, который очень важен для жителей этого населенного пункта и прилежащих к нему населенных пунктов, а также фельдшерского пункта, который находится в Слобецке. Хотелось бы, чтобы наши врачи, сотрудники медицинские, у них были достойные достойна заробітна плата і достойні условия э, труда. Сподіваюсь, що вже дуже скоро відбудеться відкриття цієї амбулаторії, і люди зможуть знову скористатись медичними послугами.